Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshthipati Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nityananda Sahoditam Se Nanda Nanda Nang Bande Radhika Charano Dayam Gopi Jano Samayuktam Bindavanam Manoharam Vancha Kalpataru Vashaki Pasindu Bevacham Patitanang Pavane Bhavaishnavibhyo Namo Namah Mukam Karoti Vachalang Pangunglang Haitigirim Yat kipatam hang bande paramananda madhavam Vrindavai tulsidevai piyavai keshava sacha Krishna bhakti pade devi sattvatvai namo namah Narayana namaskritta narun chaiva narottamam Tevim saraswatim vyasam tato jayo mudire Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadanurakta Guru Bhakti Yukto Bhakti Pramodaksha Jagod Bharanu Deyam Sada Paribhavagnam Avishtadoham Tethas Padam Siva Virinchanutam Saranyam Hittatiham punotopal bhavadibhutam Bande mahapurushate charuna rupindam Yat padu pallavanakachandam anichataya Bespuraji takimapigavadushu adarshi Purunanuragro sasagro saramurti Saradhikamai kada kifam kuras Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ajanulammita bhujau kanuka bodhatu Sankirtanai kapitaro kamala yataksho Vishambaru dijavaru yugadharma palo Bande jagat priyakaru Karuna Bhataru Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Namami Gange Tava Padupankajam Sura surair vandito dibharupam Bhuktin cha muktin cha tada sinitam Bhavanurupena sada naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi tabam bhagam Narayano Priyamanango Madhapaharam Varanasi Purapati Bhajavi Sanatham Vagishajusha Vadane Lakshmi Yashacha Vakshasi Yasyaste Desambit Pam Nishinga Mahamaji Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare.
Jasmin sarvani bhutani atmaiva bhut vijanatah tatrako sokoko moho ekattam anupashyatah. Yasmin sarvani bhutani atmaiva bhut vijanatah tatrako sokoko moho ekattam anupashyatah. Гаудия Гоштхипати, Шишила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупада, Парамамса Джагадгуру сказал, то есть не используя неправильно вот эту шлоку, Кайманы Ваки Удвек на Диве, не пытайтесь, ну то есть не прекращайте говорить об абсолютной истине. Годи Гоштхипати, Шишила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад Парамамса Джагадгуру сказал, не используйте эту шлоку и не переставайте говорить об абсолютной истине. В Чайтанья-чаритамрите написано «Кайманы вакья удвигна диви». Не прекращайте говорить об абсолютной истине, прикрываясь этой шлокой. В Чайтанья-чаритамрите написано, что телом, умом и словами мы не должны причинять никому боли. Не должны мы причинять боли никому, ни словами, ни телом, ни, ни в уме. Но Прабхупада сказал, я вам всем причинил боль, я заставил вас беспокоиться, я был обязан так поступать, потому я был обязан говорить об абсолютной истине. Я обязан говорить о чистой правде, чтобы занять вас в Харибаджане с искренностью. Вот почему я доставил вам столько много неприятностей и беспокойств. Однажды вы осознаете этот, однажды вы это осознаете, что я не ваш враг. Я всего лишь хотел занять вас в настоящем Харибаджане. Харибаджан — это абсолютная обязанность всех джив. Кайман вакья каре удвек на диве. В соответствии с саньяса-вратой, мы знаем, что саньяси, он должен принять обет, чтобы, то есть он должен служить телом, умом и словами только Кришне, не должен служить никому, то есть никакой майя севы не должно быть. Это такой обет, который принимает саньяси. Будьте осторожны, ум постоянно должен служить Бхагавану, тело должно служить Бхагавану и слова. Если вот это вот условие не соблюдено, тогда это не саньяси. Бхактинот Такур говорят, столько много саньяси, бабуджи, одевают одежды саньяси, бабуджи. Там есть вот эта статья, уже нужно ее только отредактировать, можно публиковать. Бхактивинод Такур, он говорит, саньяси, брамачари, то есть их число увеличивается, и когда это происходит, это своего рода заговор. Бхактинот Такур говорит, что внешние одежды, они не настолько важны. Хорошо, внешние одежды нужно уважать, я ничего не имею против этого, но внешние одежды, они не так важны. Мы, возможно, один какой-то грихаста, у него бхакти намного больше, чем у саньяси, кто принял саньясу только внешне, чтобы разыграть какой-то спектакль. Бхактинот Такур объясняет, что одежды, они не важны, совсем не важны. То есть внешне, кто во что одевается, не настолько уж и важно. И Гурупад Падма, он подчеркивал этот момент много раз. Тот, кто обладает бхакти, он велик, а у кого нет бхакти.
И вот в зависимости от того, сколько у вас бхакти, сколько у вас желания служить, неважно, это саньяси или грихаста, то есть это не так это важно. Главное, сколько есть желания служить. Бхактинот Такур, он сказал, грихаста бхакта может быть великим преданным. В то время как саньяси, брамачари, ачари, они могут быть не такими великими. То есть это не важно. Это из Чайтанья Чаритамриты, шлока. Гурупад Падма цитировал постоянно эту шлоку. В Кришна-бхаджане нет таких условий, что вы должны быть брахманом, что вы должны быть кшатри, вайши. Нет, что вы должны быть женщиной или не мужчиной, или мужчиной, не женщиной. В Кришна-бхаджане нет таких условий. Нет таких условий для совершения Кришна-бхаджана. В Кришна-бхаджане не существует каст и вот таких вот предрассудков, ну то есть кто-то черный, кто-то белый, кто-то браман, кто-то шудра, нет. То есть кто поклоняется, кто совершает бхаджан, тот и велик. Шрила Садананда Свами, он принял рождение в Германии. Это вечный спутник Прабхупады. Он там родился, чтобы нас научить. Это великий преданный мой Гуру Махарадж. Он постоянно его прославлял. Он говорил, у меня великий духовный брат. Он очень образованный. И он переводил на немецкий язык по ночам постоянно. Ну, денно и ношно. Нам нужно у него этому научиться. То есть он писал целую по ночам и не спал. И только посмотрев на такой пример, мы можем достигнуть успеха. Но вы читали Садананду Свами? И, то есть там что-то было против вайшнава этикета? Нет, он такой великий. Я думаю, что из всех наших, из нашей Гуруварги он был самый образованный. Это, конечно же, не такая важная вещь, но тем не менее, я об этом говорю, наша вся Гуруварга, они все были очень образованы. Но он самый образованный. Он столько провел исследований, он защитил докторскую. Тем не менее, он всегда был такой скромный, никогда он себя не позиционировал как-то, но не хотел доказать свою важность. Гурупад Падма постоянно цитировал эту шлоку. «Джей баджа сей балу». Кто совершает баджан, тот и хорош, тот великий. Я могу, если даже он грихаста, я могу прикоснуться к его лотосным стопам. Бхактивинода Такур нас учит этому. То есть такое должно быть правило. Кто совершает баджан, неважно, кто из какой страны. Если преданный он великий и преданный, то неважно, из какой страны он и из какой касты. Если он совершает Кришна-бхаджан, то он велик. Это вот такое правило. То есть единственное условие — это Хари-бхаджан, ничего другое. И шлока, с которой я начал, это из Ишупанишат, если я правильно поняла. Когда вы можете видеть всех, как вы, то есть смотреть на других, как вы смотрите на самих себя, это возможно? Нет, есть разница. То есть у вас понятие, что это вот я — это я, а ты — это ты. То есть такая вот концепция преобладает. И провели исследование 25 или 30 лет назад, или опрос, или 40 лет назад. Вот это было. То есть какое слово чаще всего используется?
И самые частые слова — это «я» и «моё». Они вот сделали так, провели опрос, это самые часто употребляемые слова. Люди, они заняты в «я» и «моё», заняты вот этим вот понятием. Когда вы станете смотреть на всех, как смотрите на самих себя, то когда вы будете относиться к другим, как к самим себе, то есть вам нужно дойти до такого положения и до такого уровня, и тогда не останется никаких страхов. Если вы сможете привести в гармонию, то есть с центром Вселенной, то есть если вам удастся, то есть, принять центр Вселенной как ваш центр, это называется баджан, то есть прийти в гармонию с Гуру Вайшнавами и Бхагаваном. То есть все, что отличия в нас существует, нам нужно их удалить и принять этот центр за свой центр. То есть удалить личный центр. Если у вас получится это сделать, то даже ядовитая змея может рядом с вами проползать, вы даже на нее можете наступить, но она вас не укусит. Если у вас будет такой даршан, то Параматма, она повсюду. Она женщина, он мужчина, кто-то тигр. Поэтому тигры, они не атаковали Джаганнат Дас Бабаджи Махарадж, когда он путешествовал. Почему? Джаганнат Дас Бабаджи Махарадж, он проходил по джунглям, и там были тигры, и они там спокойно спали. И Бихари, он испугался: «О, баба, там тигр». И Джаганнат Дас Бабаджи Махарадж спросил: «Бихари, почему ты назад попятился? О, баба, смотри, там тигр». «Нет, это Гора Паршат. Иди вперед». «Кто сказал, что это тигр? Иди». И Бихари продолжил свой путь. Махапрабху, он Верховный Господь. Хорошо, все понятно. Он путешествовал по Джариканде. Но в случае Санатана Госвами, он тоже прошел этим путем. Махапрабху прошел, хорошо. Он Верховный Господь Бога, Верховная Личность Бога. Но Санатана Госвами, он прошел по его стопам, то есть он по тому же пути прошел. Он спросил у Балабхадры, каким путем шел Махапрабху, и тогда вот он не боялся, там были тигры, леопарды, львы. Это был лес, он полон опасных животных. И я однажды отправился в Ассам, там преданный возвышенно оставил тело, и он меня хотел, он меня звал все этот храм. В общем, я в конечном итоге туда съездил. И я также бывал на границе с Асамом. Меня тоже увезли, по лесу, там как-то мы проехали, там тоже все. То есть у меня был такой опыт в опасной местности проехать или пройти. Когда нет вражды, когда нет зависти в сердце, будьте осторожны. Если в вашем сердце нет зависти и ревности, по отношению ни к какому существу, тогда даже если вы наступите на ядовитую змею, она вас не укусит. Потому что в змее Бхагаван, он пребывает также. Параматма, она также в змее. Я помню Шрила Бхарати Махарадж, он давал пример очень хороший, приводил очень хороший пример, я хочу его тоже озвучить. Король Куласекар был великим преданным Нарайны. Не Кришны, Нарайны, но это был великий преданный. И Прабхупада, и он напечатал Мукунда Мала Штотрам и так далее. Мы читаем это.
так прекрасное произведение. То есть, когда мы это читаем, мы возвышаемся в небеса. Вам нужно развить вот это настроение. И Бхарати Махарадж, он рассказывал вот этот король Южной Индии, он был великим преданным. И там был храм рядом с его дворцом. Он совершал баджан, и в тот же момент он был великим королем. У него был очень ценный камень, драгоценный, и его кто-то украл. Кто украл это? Он жил во дворце, и камень был во дворце, то есть... Король, он сам, то есть там был у него храм, сам поклонение совершал, и король не мог понять, не мог разобраться, а кто же украл этот камень драгоценный. И никто не признавался. И король расстроился, потому что он любил Бхагавана, и вот эта вот драгоценность, она обладала большой ценностью, и никто не признался, в общем. И тогда король, он устроил такое испытание, он построил вот этот вот аквариум стеклянный, сделал там дырку для того, чтобы смогла войти рука человеческая, ну, в смысле, рука. И он туда поместил в этот аквариум ядовитые змеи и пригласил всех министров. Все, кто жили во дворце, король был уверен, что люди извне, они не могли украсть эту драгоценность, потому что там, ну, все охранялось, то есть украл кто-то, кто жил во дворце, ну, или кто-то каким-то образом был во дворце. В общем, он сказал, каждый из вас запустите руку в аквариум, поместите руку в аквариум. И король стал молиться Параматме, Бхагавану, то есть сказал, змея, будь осторожна, если этот человек не повинен, то не кусай его. Бхагаван, ты слышишь мою молитву, Бхагаван находится в сердце и змеи. Если кто-то не повинен, не трогай его. И тогда король, он сам поместил сначала свою руку в аквариум, и змеи его не укусили. И тогда один за одним он всех позвал, и тот, кто украл, он испугался, начал потеть. То есть вспотел, испугался. И он не смог поместить руку в аквариум. Он испугался, расплакался. «Я украл», — сказал. Если у вас нет зависти, если вы не враждебны по отношению к никому, то откуда страх появится? Откуда страх? Страх пребывает в вас, потому что у вас есть ваш фокус на каких-то второстепенных вещах. Может быть, какие-то даже третьи, какие-то фокусы, четвертый, второстепенный имеется в виду что-то отличное от Бхагавана. Прабхупада, он проповедовал повсюду. Такая проповедь, такой стандарт харикаты, кто может его поддерживать? Садананда с вами. Они могут поддерживать, кто получили полную милость Бхакти Прамод Пури Госвами Махарадж, Шридхар Махарадж, Ванна Госвами Махарадж, стандарт. Если вы посмотрите на стандарты, увидите, что такой высокий стандарт. И они не боялись, потому что у них не было второстепенных фокусов. Когда у вас второстепенные какие-то внимания, то вы, конечно, можете начать критиковать других, потому что вы боитесь. О, если мои ученики пойдут куда-то. Это основная причина. Постарайтесь понять. Это основная причина, почему происходят вот эти вот вся вражда. И все из-за пратишты.
Что из-за желания Пратиштхи? О, если я отправлю своих учеников к тому Махараджу, тогда мой ученик, он мне не будет подчиняться. А почему он боится? Я открыто это говорю. Идите к тому Махараджу. Я постоянно отправлял к Бхактивалабхтирта Госвами Махараджи, к Шанти Махараджи, к Вамани Махараджу. А идите к ним, принимайте посвящение у них. Я открыто всем это говорил. И я тоже повторяю всегда, если вы хотите меня оставить, вы свободны. То есть вы можете оставить меня. И я не хочу, чтобы вы приходили и меня слушали. У меня есть такая вера внутри. У меня нет второстепенных каких-то фокусов. Я не боюсь, что вы мне не дадите пранами. Вы можете предложить... Вы можете не предлагать пранами. Я не буду их есть, ваши пранами. Я буду использовать это в служении Бхагавану. У меня нет второстепенного каких-то личных желаний. В Бенгале причинг-центре там один преданный, он мне посоветовал, поставь туда коробочку. Я туда поставил коробочку, чтобы чапал туда поставить Гуру Махараджа. Он подумал, что это коробочка для сбора пожертвований. Он сказал, почему ты эту коробочку не поставишь, чтобы люди пранами туда не клали? Но я не могу эту коробочку туда поставить, потому что люди, если они хотят что-то пожертвовать, они могут пожертвовать. А если не хотят, то... Не будут они. То есть весь мир может меня оставить. Не приходите ко мне. Я продолжу говорить Харикатху. Я не боюсь, что меня оставят. О, я кто-то там меня не будут уважать и так далее. Столько говорят, то есть многие оскорбляют меня, отговаривают других, чтобы люди не хотели меня, не слушали. Люди получат результаты своей деятельности, кармафал. Даже кто-то прям передо мной, то есть кто-то прям передо мной, они оскорбляли. У меня была такая любовь по отношению к ним, но они вот стали оскорблять меня. Когда вас кто-то оскорбляет, вы чувствуете, сразу нервничаете, и если есть какие-то желания. В Бхагаватам написано. Гурудева Татма. Вам нужно достигнуть такого уровня, когда сердце Гурудева, ваше сердце будет неотличным от сердца Гурудева. Сердце Гурудева будет вашей душой. Вам нужно достигнуть этого уровня, и тогда вы не будете бояться. Откуда критика появляется? Я не критикую никого. Если кто-то оскорбляет, я говорю, ты критикуешь, а я отвечаю просто. Я никого не критикую. Я никого не критикую. И если вы, зададите мне вопрос, я вам покажу то, что они сказали, я просто отвечаю. Критика — это не моя цель. Никто не может доказать, что я кого-то критикую. Никто во всем мире. Если они скажут, Махарадж, критикуют, то я вам объясню. Нет, они говорят вот это, я просто отвечаю. Докажите, что я критикую. У меня нет такого настроения. Когда люди критикуют? Когда они хотят положения какого-то, они хотят ранга, лаба буджа пратиштам, но мне это не нужно. Я не критикую поэтому, но я должен дать ответ. Таким образом, сейчас все разделились. Один ачарья из большой организации, они посылали учеников, идите к Шамбабе, слушайте Харикатху. А после того, как я начал говорить все более такие тяжелые вещи, то вот этот вот гуру сказал, не ходите больше. Хорошо, нет проблем, не ходите. Прабхупада, он говорил, это называется милость. Это настоящая милость. Говорить об абсолютной истине. Истине беспримесной. Вы можете меня оставить.
То есть, если я буду бояться, что вы оставите меня, и поэтому я перестану говорить об абсолютной истине, чтобы вас как-то ублажить, это не есть хорошо. И Прабхупада сказал, я никогда не хотел вот спускаться на компромиссы, то есть я никогда не шел на компромиссы, потому что настоящие дни большие ачарьи, они что-то говорят. Но Прабхупада сказал, что в чистой преданности не может быть никаких компромиссов, не может быть никаких адаптаций, если вы заинтересованы получить чистое бхакти. На пути чистого бхакти, то есть не могут быть никаких адаптаций и компромиссов. Если я буду адаптироваться и смиряться с сахаджиями, в нашей сампрадае сахаджи, они более великие сахаджи, чем те сахаджи и бададжи. Группа Адпадма это говорил. Если я стану с ними, ну, смирюсь с ними и как-то адаптируюсь к ним, тогда мне придется оставить что-то хорошее. Мне придется пожертвовать своим идеализмом, и мне придется принять что-то плохое от них. Адаптация, компромиссы — это означает, что вам нужно оставить что-то хорошее для того, чтобы принять что-то плохое. А иначе вот эта вот адаптация... Невозможно адаптироваться, не потеряв что-то хорошее. И Прабхупада он сказал, что вы должны говорить об абсолютной истине. Если кому-то будет больно, о, Махарадж говорит такие вещи, кто-то может чувствовать боль. Почему? Но я должен об этом говорить. Потому что я не ищу, то есть мне не важны, я не хочу поддерживать интересы вашего корпуса, вашего тела и вашего ума. Я ищу, я пекусь об интересах вашей души. Здесь речь идет о жизни и смерти. Здесь идет речь о выживании вашего настоящего «я». Речь идет о выживании вашего истинного «я». То есть здесь нет места политики, каким-то агитациям, нравится, не нравится. То есть речь не идет об этом. Это вот условия Прабхупады, Бхактисиддханта Сарасвати Такур. Если вы не хотите следовать Прабхупаде, вы можете оставить его. Как хотите. Если вам не нравится Прабхупада, вы можете его оставить. И идите, кто вас спасет? Покажите мне, кто вас спасет. Саду, он, то есть он, его узнают по его сиддханте, по этикету, по идеализму, по его словам, то есть что он написал, что он сказал, его ништа по отношению к сампрадае, по его любви к братьям духовным, к истинным духовным братьям, потому что кто-то, прикрываясь этим титулом духовного брата, может быть каким-то демоном. То есть нужно иметь любовь к истинным духовным братьям. То есть сампрадая книжка, что означает, что вы не можете ничего нового добавить, ничего вы не можете изменить. То есть это признаки чистого преданного, но целый мир, они их отклонили, то есть они не понимают, но однажды они поймут. Кто-то слушает секретно, они знают, что это правда. Это очень тяжело слушать. Они слушают Харикатху. Ну, это тайна, они слушают Харикатху. А потом они думают, да, это тяжело, но это правда. Прабхупад однажды сказал одному ачарье Сахаджи Бабаджи, однажды он его встретил на том берегу реки. Не хочу называть его имени, это запрещено. Прабхупада его встретил, и Прабхупада очень вежливо сказал, ты вот такие вещи говоришь на публике, но это расабаст. Когда Нитьянанда Баларам, он присутствует, то как Радарани может там быть? Нитьянанда это Баларам.
Вот такую мантру люди читают. То есть это расабас. Это расабас. Скажите вашим ученикам, чтобы они не пели эту мантру. А этот ачарья ответил, но я уже им это давно сказал, и они, я не могу это, ну, как бы забрать слова назад. Но он просто дал им такую мантру, где там мешанина всякая. Потому что если он скажет им не читать больше эту мантру, то публика его не поймет. Вот. То есть, почему ты не читаешь Махамантру Панчататва отдельно? Вы видели, чтобы Нитьянанда Прабху, он, ну, как-то какое-то отношение имел к Радарани? Но люди, они просто не понимают эти вещи. А если вы будете им об этом говорить, они начнут с вами сражаться, потому что они предвзяты. Но наш ачарья так сказал, наш ачарья, он великий. Окей, хорошо. Идите, лежите его лотосные стопы. Почему вы приходите тогда ко мне? Я вас не приглашаю. Идите. Очень хорошо. Вы можете получить вкус к этому. Таким образом, никто не хочет подняться даже на уровень сатвы. Смотрите, я говорю такие опасные вещи. Никто даже не желает возвыситься до сатвы. Все осквернены раджасом и тамасом. Сатва здесь говорит о сатве Удави. По крайней мере, нужно выйти на сатву. Но люди не выходят на сатву. И Бхагаван говорит Удаве, Удава, сначала тебе нужно подняться на уровень сатвы. Если тебе не надо подняться на уровень сатвы, но он говорит Удаве для нас. То есть он, держа Удаву перед собой, учит нас. Мантра Ату Санскару Дасайте Гунахетава. To increase your sattva, чтобы увеличить сатву, существует правило. Я вам сказал вчера об этом, что вам нужно служить сатве. Как вы спите, как вы едите, как вы смотрите, все должно быть в сатве. Все должно быть сатвично. Написано, что даже в йога-шастре, не в Бхагаватам, в йога-шастре написано, даже в йога-шастре написано, что вы, если будете служить сатвагуни, сатве, что написано в йога-шастре, в йога-шастре написано, если ваш ахар, если то, как вы едите, и есть не означает только то, что вы в рот помещаете. Я вернусь к этому вопросу. Если ваша пища, ну, то, как вы принимаете пищу, оно не сатвично, тогда вы никогда не выйдете на уровень сатвагумы. И если вы не достигнете уровня сатвагумы, то ваш ум будет в беспокойстве постоянно. И ни йоги, ни гьяни, они не достигнут успеха в своих практиках. То есть самый первый момент — это вот выйти на уровень сатвы, успокоить ум. То есть то, как вы принимаете пищу, оно должно быть сатвично. Что значит принимать пищу? Ваши глаза, они хотят есть красивых женщин. Хорошо, вы смотрите на красивых женщин, на красивые цветы, на красивый сад. За границей люди, они платят тысячи долларов, чтобы наслаждаться. Они посещают разные сады, смотрят на водопады. И они тратят столько много денег, чтобы посмотреть на красоту, наслаждаться. Это называется удовлетворение чувств, чувственное удовлетворение. Но Бхакти Прамодпури Госвами Махарадж, когда он путешествует во Вриндаван, конечно же, это не наслаждение чувств. Бхакти Дета Мадхава Госвами Махарадж, когда они пребывают во Вриндаван, они любуются Вриндаваном. Вриндаван, он прекрасный. Я удачлив, но я неудачлив. Я удачлив, потому что я вижу все это, но я неудачлив, потому что я не могу совершать парибаджан.
Когда я путешествую по Вриндавану, я смотрю, как же Вриндаван прекрасен. Вся красота мира, она сконцентрирована во Вриндаване. И я читаю Харинам и босиком хожу, без, как, ни проблем, никаких, ни беспокойств. Никаких беспокойств. Иногда я беспокоюсь, если я что-то у вас нахожу, вижу, вы же мои дети, я беспокоюсь о вас, если какие-то проблемы случаются, а иначе нет проблем. Люди тратят деньги, чтобы наслаждаться, но они не знают, что если они будут идти этим путем, то они могут целую вечность скитаться вверх-вниз, вверх-вниз. В Польше, в полиции, у них нет палок. Но там не особо нет то ли оружия, то ли что. То есть у них только палки. То есть у них, у полицейских нет пистолетов. И потому что люди спокойны, никто ничего не вытворяет. И полиции не нужны огнестрельное оружие. У них только палки, они просто гуляют там, как джентльмены. Ну, что-то происходит, они говорят, ну, не делай так, ну, хорошо, ладно. А здесь даже с пистолетами не получается контролировать преступников. Даже в духовной жизни происходят такие вещи. Когда вы смотрите, ваше смотрение должно быть чистым. Когда вы что-то слушаете, ваше слушание, оно должно быть чистым. Что сказал Махапрабху? Вы должны слушать Харинам Санкиртан, нематериальные песни. Вы должны принимать только прасад. Ваши уши, они желают слушать материальные звуки, это их пища, а ваши глаза, они хотят смотреть на грязные вещи какие-то. Это вот пища для глаз. И вот в Киртане тоже написано. Если вы не можете поддерживать чистоту пищи, Амбариш Махарадж, он занимает все свои органы чувств, глаза, уши, руки, кожу, все в Харибаджане. Каким образом? Изначально он занимает ум в служении Бхагавану. Ум — это лидер. Если ум отсутствует, вы можете совершать столько много служения, мыть, убирать там что-то, готовить. Но если ум отсутствует, то это не служение. Ум — это командир. Если ум вас предает, тогда любое количество служения, которое вы совершаете, если оно не поддерживается умом, то вы не получите результат. Ум должен присутствовать. Амбариш Махарадж, он занимает свой ум в служении Бхагавану. Савэй — это означает подтверждение, то есть тут гарантия. Вай означает это, ну, подтверждение, это что-то, нечто, то есть обязательное. Вы должны занять свой ум. Ум должен быть сфокусирован на лотосных стопах Кришны. Также ваши слова, то есть ваша речь должна быть посвящена Харикатхе. Амбариш Махарадж — это король. Он король семи континентов. Вы живете на одном континенте, я на другом, но все семь континентов, они контролируются Амбаришей Махараджем. Саптадвип. Такой был могущественный. Он служил Бхагавану, он руками убирал храм.
мыл храм. Ноги он использовал для того, чтобы обходить храм, совершать парикрам. Принимал просад. Глаза он использовал для того, чтобы смотреть на божества. И вот он постоянно докасался до лотосных стоп вайшнав. Таким образом он использовал свою кожу, прикосновение. То есть все органы чувств он занял в Харибаджане. И в Киртане Наротам Такур пишет. Тасавар падарену мор панчаграс. Понимаете значение? Госвами некоторые преданные меня спросили, одни преданные меня спросили, а что такое панчаграс? Пять, ну, то есть кулаков пищи. То есть панчаграс значит пять раз поесть, ну, вот рукой взять и пять раз. Почему тогда так говорится тасабар панчарену мор? Рупа Рагунат, все, Госвами. Глазами. All their dust particle from the lotus feet of their leg. Dust particle from the lotus feet of their leg. Пыль с лотосных пыль с лотосных стоп для нас это пять видов пищи. То есть пыль с лотосных стоп. Как это возможно? Пыль это для нас пять видов пищи. Это пять видов пищи для нас. Каким образом? Это же что-то такое. Это нас приводит в затруднительное положение. Как это все понять? Мы должны смотреть на пыль, осознавая славу и ушами мы должны слушать славу пыли вайшнав. Почему мы хотим стать в конечном итоге пылинкой с лотосных стоп Рупа Госвами? Это вот это слава лотосных стоп вайшнавов. Языком мы хотим прославлять их, и ушами мы хотим слышать прославление, славу пыли. Руками мы хотим дотронуться, прикоснуться к пыли с их лотосных стоп. И мы хотим вдыхать, ну, то есть аромат их лотосных стоп. То есть, когда мы будем вдыхать, мы получим тоже пыль с их лотосных стоп. Вода, с которой были омыты лотосные стопы, если я ее выпью, то автоматически я получу лотосные стопы. Почему мы моем лотосные стопы в Гуру Вайшнава? Чтобы получить пыль с лотосных стоп. Мы хотим стать пылинкой с лотосных стоп Гуру Падмы. Это вот наше такое, это наша личность. Откуда ложное эго? Я это, я то. Ложного эго не должно быть. Тасавар падарену мор панчаграс. Это вот объяснение. Амбариш Мараш, он был занят в сатва-севе, то есть он занял все свои органы чувств в сатвичном служении. Прасад принимал, слушал харикатху, смотрел на Бхагавана, говорил харикатху, руками мыл храм, ногами он обходил храм, совершал парикраму. Когда вам удастся занять все свои органы чувств в служении, он король семи континентов. А вы пытаетесь контролировать свою семью, жену и ребенка, и вы не, у вас не получается. Но Амбариш Махарадж, он контролировал семь континентов.
Потому что в Гренландии там были льды. Почему Гренландия называется Green? Гренландия изначально она не была во льду, то есть она была зеленой. Но потом вот эти вот платформы, они передвинулись тектонически, или как они там называются. И сейчас Гренландия, она во льде. Но Гренландия, она была на самом деле зеленая. Тектонические вот эти плиты, они передвинулись, и Гренландия, она попала на север. Даже в Бразилии Амазония, лес Амазония и амазонские леса, и там сейчас кислород уменьшается, потому что уничтожается лес, его срубают. И лес, он уменьшается по площади, потому что люди, они, ну, идиоты. Амазонские леса — это сердце, это легкие всего мира. И сейчас они, ну, вырубают эти леса. И таким образом у нас проблем много. Люди, они, человечество, они совершают столько много проблем. Баланс экологический, он нарушен благодаря вот этой идиотской цивилизации. Животные, они не могут такого натворить. Экологический баланс, он полностью вышел из-под контроля. И животные, они поддерживают баланс, но люди, они нарушают этот баланс. Но мы, то есть, заявляем, что мы джентльмены, что мы образованные, но на самом деле мы не цивилизованные. Мы хотим играть с Кришной во Вриндаване. Это называется цивилизация. Вы понимаете? Если вы не понимаете, вы можете по-другому считать. Та цивилизация самая великая — это те, кто понимает, что они могут во Вриндаване играть с Кришной, с коровами. Это самая высокая, самая наивысшая цивилизация. Ваша наука, технологии — это не цивилизация. Это все идет против всего. И вот мы дошли до того момента. То есть, если вы хотите изучать шастры, то шастры должны быть сатвические. Ясно? То есть, если вы хотите изучать шастры, то есть вам нужно понять свое положение. И, то есть, вы можете спросить совет, какие шастры читать. Я вам могу посоветовать все вот эти вот книги. Манакшиша, Према Виварта, Бхактинотвани Вайбав, Манашикша, Махапрабху Шикша, Джайва Дарма. Я вот вам рекомендую эти книги. Но если вы хотите что-то там почитать, что-то другое, у меня есть деньги, я могу на рынке купить книгу, то кто будет в ответе за это? Я не буду в ответе. Если вы спросите, Мараш, что мне почитать? Читайте Чайтанья Бхагавату. Я вам могу список дать, вы можете почитать эти шастры. То есть вы даже не свободны в вопросе, какие шастры читать. У вас нет свободы, вам нужно слушать у Вайшнава, спрашивать у Вайшнава, что, какие шастры вам гуру Вайшнава рекомендует. То есть это один из факторов, который можно повысить. Сатвагуна — это шастры. Вы используете воду. Вы используете воду, вы пьете воду. Вы принимаете омовение, и я вам рекомендую. Вы можете вернуть свое духовное здоровье. Вы, когда каждый день нужно принимать омовение на Ганге, это вам вернет ваше здоровье духовное. Пундарик Видьяниди постоянно служил Ганге. Вы можете принимать омовение на Ганге, читать мантры на Ганге в воде.
Махапрабху, Он Верховный Господь. Кто ему сказал, что нужно омовение принимать на Ганге? Он постоянно был в таком взволнованном состоянии. «О, я пойду на Гангу, я приму там омовение». То есть он очень был, чтобы нас научить. Но Ганга, она исходит из его лотосных стоп, а он хочет в ней принять омовение. Ганга, она исходит с лотосных стоп Бхагавана, а Бхагаван хочет принять омовение на Ганге. «О, Ганга, я хочу принять омовение в Ганге, чтобы нас научить». Но мы живем на Ганге, и, «О, Мараш, нет времени». Если я вам скажу приготовить цветы бананов, вы скажете, это очень долгий процесс, вы просто что-то там сварите, и у вас нет времени. Мы неправильно используем наше время. Иногда мы используем правильно, не то, что мы всегда. Вы совершаете служение, я ничего по этому поводу не говорю, но шастра-сева, я вам уже объяснил, вам нужно изучать сатвические шастры. Вода. По поводу воды я вам могу вам сказать 2-3 вещи, можете понять. Ганга, у вас есть ганга. Это очень здорово, что вы можете на нее ходить, принимать омовение. А если... И когда вы, принимаете омовение с каким-то парфюмом внутри, там, с какими-то маслами, то есть кто-то добавляет какие-то косметические масла, или там кто-то в ванне лежит несколько часов, то есть это вот цивилизация. А мы это ненавидим. Мы ненавидим это, но люди, в общем, наслаждаются. Это служение в воде, но это раджасичное служение, тамасичное служение. Это все служение в воде, один из факторов, который влияет на гуны. Но это сева в раджасе или в тамасе. И когда вы пьете воду, пить воду — это нормально. Я бывал в Джаландре, в Панджабе много раз, и однажды Бхарати Махарадж, кто-то позвал меня домой. Как правило, я не ходил по домам, но Бхарати Махарадж там был, я с ним отправился. И я увидел, что они дали стакан красного чего-то какой-то, почти что как вино выглядел жидкость. Сарбат. Сарбат может быть прозрачный. Эти преданные, они все пили эту красную жидкость. Я спросил хозяина, почему красная? И он сказал, а мы в пасту растерли цветки лепестки роз. А почему вы это делаете? А потому что это вкусно. А что значит вкусно? Что вы хотите? Это раджасическая сева. Наше общество, оно настолько сквернено в настоящий момент, даже сообщество преданных, никто даже не задумывается об этих вопросах. Кто может вас направить? Должен быть кто-то, кто вам скажет, не делайте это и так далее. Поэтому... То есть вы должны пить нормальную воду. Когда вы используете фильтр постоянно, это тоже нехорошо, потому что минералы, они удаляются из этой воды. То есть нам нужны минералы. Я пью обычную воду. Праджа значит дети. Перед тем, как зачать детей, нужно столько совершить всяких ритуалов, чтобы зачать детей в сатве. То есть очень много всяких разных ритуалов. То есть многие преданные, они спросили меня, они получили вот этих сатвических детей, они меня спросили. Я там дал рекомендации, как родить детей в сатве. Сатвические дети, потому что если дети придут в раджасе или в тамасе, вы делаете баджан, совершаете,
а дети могут они начать, ну, то есть это вот влияние оказывать. Столько случаев много. Был один учитель из Бомбея, это был ученик Бхагават Махараджа. И он со мной жил во Вриндаване какое-то время. И, в общем, он расплакался и сказал, и у меня в семье он учитель математики в Бомбее. Он из Бенгалы, из Беннапура. И он сказал, моя жена, она в меня тапками кидается. Она бьет меня. А моя дочь, она ненавидит меня, потому что я совершаю баджан. Дети, они в раджасе, в тамасе, дети хотят ходить по ресторанам, хотят наслаждаться жизнью, но отец этого не дает, поэтому они с ним постоянно ругаются. И в итоге эта жена, она заболела раком в таком месте, что ее нельзя было вылечить. И этот учитель, он постоянно ходил в школу, и перед тем он ходил к жене в больницу, ей что-то там давал. И на обратном пути тоже заходил к жене, там он ее успокаивал, просад давал. И когда жена, она оставляла тело, жена сказала с руками сложенными в молитве, она сказала мужу, ты правильно все сделал, это я ошибалась всю жизнь, прости меня. Но она уже не могла, то есть, вернуться к жизни, она умерла. То есть праджа — это значит дети. Если грехасхи, когда люди, мужчина, он вступает в грехаста жизнь, он должен быть очень осторожным. Деша, вы должны жить в таком месте, где, по крайней мере, не все против Харибаджана, то есть не в том месте, где все против Харибаджана, там жить нельзя. На Бенгалии мы называем вот так вот это. Вы не можете понять, Деша означает место, где вы проживаете. Деш в данном случае не означает страна. Буквальное значение, то есть перевод слова Деш — это страна. То есть мы слово «страна» переводим как Деш, а Деш переводим как «страна». Но это место, где вы живете, оно не должно быть пустынным, оно не должно быть очень холодным, потому что вы не сможете следовать этикету. То есть должно быть там, если вы будете жить в Сибири, не станет возможным принимать омовение. Как вы можете помыть свое тело и как вы можете совершать поклонение? Ваше тело, например, оно осквернено. Если вы каким-то образом примете омовение, это тоже, горячей водой, это тоже опасно. Кто-то вернулся из Сибири, какой-то рабочий, он остался в Гошале, он рассказывал, что он даже вот моча, она там сразу в лед превращалась. То есть это место, оно не подходит для того, для проживания. Вы не сможете там поддерживать чистоту. Деша, место там, где мы живем, оно очень важно. И там, где тоже занимаются все какими-то запрещенными связями, где там все запрещенные связи, где люди азартными играми увлечены. То есть если вы будете жить в этих местах, вы не будете вдохновлены совершать харибаджан. Вы приходите сюда на какое-то время, приезжаете в дам, слушаете гуру вайшнав. Если вы можете поддерживать сангу в уме с гуру вайшнавами, тогда это хорошо, но вы это не в состоянии делать, поэтому нужно жить в том месте, где это не будет негативного влияния. Вы поднимаетесь в 8 часов, в 9 часов. Это не сатвическая сева. Вам нужно ложиться рано спать. Нет никаких компромиссов.
Вы ложитесь спать рано. Ну, то есть рано, early to bed, early to rise, make a man wise. Ну, то есть кто рано ложится, рано встает, это мудрецы. Вам нужно служить Брахма-мухурте, вам нужно подниматься до рассвета. Три, в 3:30, и до 5, до 6 вам нужно все посвятить баджану. Будьте внимательны, если вы меня послушаете, то я вам просто гарантирую. Если вы не будете меня слушать, я не могу вам дать гарантии. В любом случае, вам нужно служить Брахма-мухурте. Три, в 3:30. Нужно проснуться, сесть и совершать баджан до 6, до 7, сконцентрировавшись. Это называется, это вот утреннее время. С утра вам нужно подниматься перед рассветом, это очень благоприятный момент, ну, то есть время суток. И вот в полдень тоже хорошо читать джапу. То есть если у вас есть время, это очень хорошо. Если нет времени, ничего страшного. Ну, то есть в 12, я бы даже сказал, с 11:30 до 12:30 — это подходящий момент. Вам нужно совершить анник, дикша мантры и джапу. Джагнадас Бабджи Махарадж сказал, что нужно разделить харинам на три части, потому что вам нужно совершить один лак харинама, 64 круга, поэтому вам нужно разделить на три части. То есть если возможно, то целый один лак с утра прям нужно прочитать. Но если невозможно, то хотя бы 50 тысяч имен, то есть 32 круга. Потом в полдень 16 кругов, и вечером, когда солнце заходит, остальные 16 кругов. Когда только солнце заходит. И Джагнадас Бабджи Махарадж сказал, что если вы разделите харинам на три части, и если будете так читать, то вы получите превосходный результат. Потому что вот эти вот три соединения, ну, то есть они очень благоприятны. Вот этот промежуток времени, конечно же, вы можете читать джапу и в другое время. Я не говорю, что это нехорошо. Но вот эти вот время, оно очень благоприятно. И вечером на заходе вам нужно совершить анник и читать джапу. И после того, как спускается темнота, это уже не сатвическое служение. После там семи это уже раджас, а после, ну, совсем вечером это тамас. Если вы совершаете анник, читаете дикша мантры очень поздно, то это тамас. Таким образом, вам нужно занять, ну, то есть служить времени, то есть нужно использовать вот эти вот сатвические промежутки. И завтра я вам продолжу, завтра у нас последний день, сегодня невозможно. То есть ваша карма должна быть сатвичной, она должна быть связана с Бхагаваном. Готовьте для Бхагавана, смотрите на Бхагавана, слушайте о Бхагаване. И джанма. Джанма — это тоже очень важный фактор. Вы, например, родились в семье кшатри. Потом вы получаете гайтри мантру, священный шнур, и совершать гайтри мантру. Это вам завтра я объясню. То есть мантра, другие вот эти факторы, это завтра я их объясню. И в следующий раз можем опять продолжить вот этот маратон Харикатхи. Помните об этих всех моментах. Ватитанам Павлюбху Вишнабхюну.